Сережа, самое главное, что здесь никого нет, кроме нас, понимаешь? Чтоб русские пришли на Украину, блядь, это просто пиздец. Просто пиздец. Я не знаю, кто вы сейчас политруки, блядь. Кто вас еще, блядь, вам будет мозги. Что вы тут делаете, блядь? Да, славян, блядь, бомбить там. Да не охуели вы, блядь. Ребята, братья, блядь. Я тоже русский, блядь. Я тоже русский, блядь. Я живу в этом государстве. Даже в этом государстве, вот свое государство, ваши проблем нет в вашем государстве. Вот все богатые, блядь, как вы не рады, блядь, как это стало, блядь. Эх, пацаны, блядь, марионетки, блядь. Макаревич правильно говорил, марионетки, блядь. Он же ваш, блядь, неправильно говорит. Что вы, сука, чудите, блядь?